Итак, народ, в этом видосе мы с вами будем проверять лайфхак финская свеча, точнее вид костра финская свеча. Я никогда его не пробовал, никогда его не жег. Обычно, чтобы вы понимали, у нас были вот такие костры. Но в этом видео я все-таки, как вам говорил, решил поменять немножко свой контент. И поэтому первое, с чего я начну, это проверка финской свечи. Но пока мы едем до места, где и проводился эксперимент с финской свечой... Расскажу немного интересных фактов про нее. Всего их будет 3. Сложно однозначно утверждать, кто и когда изобрел этот вид костра. По одной из версий, на изобретение финской свечи указывает финский лесничий Аоро Рапан. В его конструкции пенек делится на 2 неравные половины и поджигается изнутри. Также финская свеча получила очень широкую известность среди охотников, туристов и прочих любителей активного отдыха на природе. О ее популярности говорит множество названий, которыми именуется данный костер. Например, также ее называют канадская, скандинавская, охотничья, таежная и даже индийская свеча. Ну и, наконец, самое главное это то, что финская свеча считается самым безопасным видом открытого огня. Обязательно напиши в комментарии, любишь ли ты сжечь костры на природе и какой твой любимый вид костра. Все, на этом интересные факты закончились, так что не смею вас больше отвлекать от дальнейшего просмотра данного ролика. Итак, для тех, кто не в курсе, что такое костер финская свеча, вкратце расскажу. Наша задача расколоть эту чурку на 4 части, выстругать середину. Сними, выстругаю середину. Как я выстругиваю, снимаю. Короче, нам нужно вот так ее. Раз, два. И вот эту серединку выцарапать. Но для начала мы ее разрубим. Итак, рубим. На чем-то надо сосиски пожарить. Так, ну, что-то типа того, я не знаю. Проволоку. А проволоку он с того забора снимет. Да. Но у нас будет треугольная финская свеча, потому что на 4 части у меня не получилось ее разрубить. Вот. Идеально. Задача данного вида костра заключается в том, чтобы... Короче, она должна быть вот так. Сердцевина выцарапывается, вот это все лишнее. Туда закладывается сухая трава, сухие палочки, снизу поджигается, обматывается веревкой и, согласно инструкции изобретателя данного вида костра, должна гореть хорошо. Ну, посмотрим сейчас. Так, ну, вроде бы что-то типа того, я не знаю, да? А, неправильно, да? Широкую на широкую. Вот так. И вот это нужно отломить. Опа! Идеально. Под бумагу. Зубами. Вот. Ну, короче, вот так должно получиться. Сейчас мы ее стянем проволокой. Вот сюда напихаем так называемый труд. Подожгем и посмотрим, что из этого получится. Погнали за проволокой. Туда нам надо. Нашел проволоку? О! Плюс проволока есть. Теперь нам нужны палочки. Чтобы вы понимали, вон там живут те, у кого мы пиздим. Вот такие палочки горят просто идеально. Ах, очень круто. Так что, если вдруг вы найдете вот такие палочки и в какой-то момент не захотите их использовать во время костра, вы я думаю, нам пока достаточно. Все-таки у нас как бы момент-то какой. У нас должна гореть вон та бревно. В следующем видео я как сказать-то, сделаю проверку лайфхаков для выживания в диких условиях. И один из лайфхаков будет, как быстро заживить себе ранку. Посмотрим. Далее мы засовываем сюда всякие палочки, которые легко горят, легко воспламеняются. А вот и нож пригодился. Пафосно его. Опа! Какая хорошая. О, давай туда ее. Куда? И пошла ты нахуй. Она и так сгорит. Она и так сгорит. И так пойдет. Далее нам нужно найти вон тут, собирать вон тот сухой травы. Чем суше трава, чем будет у вас костер. Вот.
Примерно так это должно выглядеть. А может просто поляну подожгем, да и все. Все. Теперь его надо как-то засунуть. А потом перевернем ее типа, да? И всё? Да и похуй как. Не, наверное, перевернем. Сейчас вот эту забьем. Теперь Ставим ставку. ну, как будто бы Так и должно какая-то быть. хуйня. Так, Ну это только кажется. а и спички, надо же спичками. Момент истины. Отпрости. Ждем. Ну а если вдруг ваша финская свеча никак не может разгореться, то вы всегда можете сделать вот так. Лайфхак абсолютно рабочий. Всем рекомендую жечь костер финская свеча. Очень легко разжигается, очень практичный и очень... Удобный. да? Ну что я вам могу сказать? Метод отлично, идеально работающий. Единственное, можно было бы потратить чуть больше времени на то, чтобы найти получше чурку, поровнее ее разрубить, найти получше по суше траву, подольше ей поухаживать там за ней, чтобы там раздуть, не раздуть. Но в целом все работает отлично, лучше даже, чем я мог себе представить. Так что... Адьос. В следующем видео будет проверка лайфхаков для выживания из короткого контента. Так что, ну, сами знаете, что надо сделать.